Так, встреча Трамп-Зеленский, ну это было ни о чем, Владимир Александрович казенный керосин э, растранжирил, я думаю, это поездка, ну Владимир Александрович не ездит скромно, он ездит дорого-богато, ну не в упрек, он статус страны показывает, хотя времена трудные, и <связывал> развозил какие-то очередные 10 миллионов долларов нафиг. Что там выездили Ермак и наша премьер-министр это. Это, по понимаю, премьер-министр у нас Ермак, а она его секретарь. <coughs> Надеюсь, что есть какие-то тайные протоколы, которые хоть какие-то плюшки нам дадут. Да. Ну и повторюсь, если мы покупаем это все за деньги, то нужно покупать то, что нам нужно. Нужно покупать <coughs> тысячами партий у МПКшек дальнего радиуса атаки. Ну, типа как это барракуда на 900 километров чтобы наши крылья пускали постоянно нежданчика на российскую территорию. Трамп и Зеленский разошлись в оценке намерений Путина. Трамп заявил, что, по его мнению, Путин хочет прекратить войну. Иначе он бы так не говорил. Я думаю, что... Я думаю, Зеленский тоже хочет, чтобы это закончилось. Зеленский, мы хотим мира, а Путин нет на него можно оказывать давление, не, на него нужно оказывать давление, сказал украинский президент или украинский, кому я вручишь. Ну, Зеленский совершенно прав. Это гнида Дональд Адольфович Краснов. Он продолжает эту, своего поганого рта говорить хорошо о Путине. Приедь ко мне сюда, сядем под обстрелами, посадишь и Миланию прихвати со своим тентовым. Мудачью. Там журналисты международных СМИ хавпост, пост спросили: ха, кто был инициатором э, встречи в Будапеште? Каролин Левит э, и потом э, Стивен Чеун, э, руководитель коммуникации Белого дома, сказали: Твоя мама, твоя мама. Вот смотрите иногда э, этот подкаст двух э, Зеленского влогеров Петрова и Иванова. МНДМС, сладкая парочка Твикс. И они всегда рассказывают про маму Гордона. То есть у Петрова всегда многие предложения заканчиваются Я, как маму Гордона тебя имел. И вот это даже эти тоже. Твоя мама, твоя мама. Вы должны понимать уровень администрации Трампа. Итоги встречи это о себе наброски делал. Зеленский слетал на самолете к старому дебилу. Ну, примерно так. Там же Иванов записывал интервью с Корчинским, рассказал, ну, вы же понимаете, что Трамп уже, ого, он уже пошел, ну, молодец большой. Ну, выйми, выйми самотык со своего рта, включи свои мозги. Ты же носишь из пистолярного жанра. Трамп получил от Зеленского мапы с карты с болевыми точками российской оборонки. Но я думаю, он в этот же день отправил Путина, чтобы там побольше ПВО появилось. Нашел, кому мапы при, привозить. Надеюсь, Малюк ему фальшивые мапы отдал. Сказал, буду бить туда, ударю туда. Там они хотят на Чукотке прорыть канал дружбы под океаном. Это дополнительная работа нашим саперам будет. Путин ненавидит, ненавидит меня, я его тоже. Президент Зеленский. Ну, это правда. США выбелить первую партию 4 миллиона баррелей в сутки будет поставлять Гаяна этим, в Индию. А в Гаяна и руководят клан индусов. Вот как в Уганде. Индусы там держат этот бизнес, и президент индус. И они законнектили эксон индусов, одних с индусами другими. Первую квоту они так, ну, степ-бай-степ, но 4 миллиона в день Инду, Индия будет покупать у Гаяна нефти. Если вы меня не послушаете, то вы попадете на следующую часть моего подкаста. Это дубовый звит в результате угруппования СБС. Вчера было 304... Храбака минус. Говорят, что вроде сегодня будет уже 334. Мадьяр разбушевался не на шутку. Да. Представьте, вот это переговоры. Вот это не надо никакие Будапешты летать. Не надо никакие там вот эти нияки Вашингтоны. Есть Мадьяр. Все. На все воля от Мадьяра. Там Бастрыкин открыл головное дело против Мадьяра, говорит, что-то хуже у самой Бен Ладена. Надо расследовать все. Не надо ничего расследовать. Это герой Украины. И Зеленский сказал, что ему не нравится идея строительства тоннеля между Аляской и Россией. Я вообще не знаю, зачем мне этот туннель строят. На Чукотке там 5 алкоголиков живут спившихся. А с другой стороны, ну, чуть-чуть больше этих. Эскимосов живут и белых. Зачем там тот туннель, непонятно. All right. <laughs>